гэтыя дні беларусы сталі часта ўспамінаць вайну так 44 года у мінску не стралялі ў мірных жыхароў але тады былі ворагі фашысты і стралялі яны а зараз беларусы стралялі у беларусаў у сваю чаргу мінчане успомнілі вопыт сваіх продкаў падпольшчыкаў сёння гость размовы жыхар жыллёвага комплексу каскад з міцер шаханаў, Там вядзецца сапраўдная вайна за бел чырвона-белы сцяг вітта вас і расскажыце пра вось пра атмасферу як вы дайшлі до да таго што сталі такой гарачай кропкой легендарнай з а... Пошли мы и пришли мы к этому после выборов. До выборов у нас не было такого сплощенного соседского коллектива. После выборов нас все объединило вот эта фальсификация огромная, которая случилась у нас на нашем участке непосредственно, там, в том числе и по республике. И объединила та жестокость, вот то садистское отношение власти к своим собственным гражданам. Мы в те моменты, в тот момент это с 9 по 12 число, оказались одной из этих горячих точек Минска к нам, в наш. Комплекс, непосредственно падали непосредственно э, светош шумовые гранаты они взрывались у нас во дворе и все жители которые окна выходят на стеллу в у которых окна выходят на мост, на кальварийский, они непосредственно сами и закон наблюдали в вот непосредственной близости, А вот эти жестокие действия Свелыков, стрельбу, взрывы, слезоточивый газ. То есть мы являлись пострадавшими. В нашем доме непосредственно прятались те, ну, в наших подъездах, спрятались непосредственно те люди, Которые бежали которые скрывались от э, силовиков которые пытались их разогнать которые потом их догоняли в том числе поэтому вот эта вся боль вот это вот чувство вызванное чувство вот то что нас обманули вот это чувство вот просто что у нас держит каких-то овец наверное ли вот что типа такого вот оно вызвало просто народный гнев из соседей сначала э... вы, расскажите крыху про своих соседей бо есть такие и Ну комплексе жыллёвыя, дзе там жыхары, ну, мона, маза, МТЗ, яны ведаюць адзін аднаго, яны ў адну школу хадзілі. А вось вашшы суседзі гэта хто? ведали вы, вы добро до этого до выборов до выборов мы фактически соседи не знали то есть мы не общались ними ну как иногда там знаешь вот соседа которым там по площадке по лестничной там вот его зовут так там или вот с кем-то там подружился там зовут так да то есть у меня было в друзьях там буквально там три или четыре человек который я знал как зовут с которыми могли пообщаться там ну выйти куда-то ну не более да то есть это были чисто такие вот соседские отношения после этих событий мы а uh, я познакомился я знаю уже имена там порядка 100 соседей это я уже их помню как а всех остальных то есть около тысячи человек да то есть там я увидел и мы вот сейчас вечером собираемся вот в компании вместе обсуждаем то есть в своем дворе мы вместе обсуждаем какие-то вот вопросы как там? на родился идея с бел чырвона-белым стягом идея это коллективная сейчас мы uh сейчас идет горизонтальное управление вот всеми этими политическими э, инициативами и у нас есть чат то есть как у всех вот во многих наверное там новых домах то есть вот этих новостройках создается значит творечество собственников в этомтворечестве собственников для более оперативной информации но ну, для более точнее оперативное реагирования э, на проблемы жильцов ну, не политические естественно тогда создавались вот эти чат и то есть телеграмка каналывайбер каналы Вот в эти чат и подписывались ты соответственно жильцы кто-то хотел там облагородить площадку кто-то там хотел для собачек выделить какую-то там зону ну и вот эти вот телеграм-канал они естественно стали тем зерном который зародилась для общения дальнейшего общения по политическим по политическим проблемам так скажем уже нашего общества поэтому из этого телеграм- канал и выросла вот так скажем наше дворовое сопротивление вот наш народное сопротивление сначала там было в Ну, не все были подписаны сейчас на телеграм-каналы но сейчас в этих телеграм-ка каналах у нас по там практически наверное там стопроцентная охват нашего каскада потому что всем интересное событие а тем более когда события проходят у тебя во дворе когда непосредственно во двор тебе приезжает то вышка когда во двор тебе приезжают сотрудники гаи когда у тебя во дворе на самом деле где на детской площадке это ужасно просто оно ну, стоит автозак когда у тебя на детской площадке просто на детской площадке а, ходят люди военные ходят люди в черной форме омон то есть это вообще в принципе страшно когда люди становятся вцепите те же самые соседи которые никогда еще там месяц назад друг друга не знали они становятся в жесткую сцепку бабушки дети кто-то с колясками и они все противостоят омону но Ну, это вообще просто какая-то фантастика стралялі па вокнах э, а мо ама паўцы а вы вывешвалі бел чырвона-белые сцягі ну нармальная звычайная рэакцыя людзей ну, не трэба навошта каб мне павыбівалі па, па вокны а вы рабілі ўсё наадварот калі гэта пачалося з чаго гэта пачалося бо вы не, не адны такія такое зараз мы назіраем по ўсёй беларусі Ну, каждому человеку надо показать каким-то образом свой протест вывешивание на окно это один наверное из самых безопасных так скажем способов несмотряя на то что стреляют но когда очень много окон висит все окна ты не перестреляешь это так скажем совсем уголовно наказуемое преступление одно дело стрелять ночью и а другое дело массовый отстрел окон или там массовое снятие флагов и И мы решили повесить флаг. Мы купили все жильцы скину кто-то там не все наверное да, но какая-то часть жильцов скинулась и купили флаг хороший тканевый он был достаточно дорогой мы его повесили на одной не на высокой башне это было на уровне по моему 11 этажа мы скиись купили подсветку то есть он ночью горел но просел этот флаг только в до утра то есть вот с двух часов ночи до 6 часов утра он кем-то был вероломно так скажем подло срезан значит мы даже не установили кто но у нас там были видеорегистраторы но за этими людьми было гоняться сложно и доказать что-то нельзя поэтому мы решили сделать так чтобы Во первых чтобы было сложно снять чтобы это было не просто пришел отрезал замок даже если на крыше или там попросил в, в товариществе ключики тебя открыли и <как> провели двумя людьми минутную операцию по снятию флагаг мы решили так что если мы повесим каждый из будет использовать свое окно непосредственно лично то так как доступа в квартиру естественно никто им не даст это будет во вторых это будет массово и они никаким образом ну в таким простым образом да то есть там не попадут в... не смогут снимут не, с, не смогут снять не так просто да не так просто им будет очень будет сложно ну вот и в этом мы как раз угадали потому что первая операция вот, по поводу сня по поводу снятия флагов флаги кстати у нас висели были натянуты только там по 5 там Значит, 5 трансов было на них было там виела порядка 10 флагов на первую операцию прислали нам а, вот это участнистника который мне представился потому что так, в окно я его вот, снимал это как мне он представился а алексей на самом деле потом нашли что это игорь вот ну таким способом то есть была такая достаточно все равно сложная альпинистская операция и Значит, и тогда мы решили после того, как нас сняли одни флаги, кстати эти флаги они достаточно дешевые, себестоимость одного троса и одного флага, она находится в районе там 5 рублей то есть есть на ней много флагов в районе 10... вы их сами робите да да то есть их делать элементарно это покупается sandбонд складывается в три раза красится баллончиком из быстросохнущей краски получается флаг себестоимость такого флага ну, где-то два два с половиной рубля трос стоит не было варианта что можно повесить не бел чырвона-белые а побы еще и чырвона-зеленый и Тихо, а, наши флаги это флаги протестами выражают протест мы не против чтобы кто-то повесил то есть кто-то в нашем доме найдется и захочет повесить и это организует пожалуйста путешить любые флаги там мы, мы, мы соседи не против то есть там здесь вопрос в том что им наверно сложно найти соседи таких которые захотят красноный зеленлеый повесить потому что таких соседей у нас мы кстати проводили опрос по поводу флагов и кто против их и кто за то есть вот именно на бело червоона-беых и И у нас э, вот результат такой что 96 процентов за вывешивание только 4 процента против вывешивания то есть там приблизительно мы, эти три процента там статистическая прогрессность погрешность у нас там закладывается но в чате у нас еще могут быть боты которые там накручивать немножко результат ну поэтому так. ну давайте вернемся до спецоперации 8 вы подняли на значит да и мы решили потом <свеч> да и потом мы решили <свеч> повесили после этого сразу на следующий день после того как этот льпе не снял у нас флаги у нас обрам образовалась очередь желающих повесить потому что это все было в новостях то было по телеграм-ка каналам у нас образовалась очередь просто а, из людей которые желающие предоставить свои квартиры повесить флаги они все несли деньги а, на эти флаги все готовы были помочь что купить и мы значит развесили полный целый двор то есть если у нас был один двор завешанный ими то у нас в этом стало участвовать каждый дом входящий там семь домов по моему а, входящих в наш миниполис то есть во всех дворах у нас стали висеть эти флаги после этого ничего не произошло на два дня у нас было тихо и мы решили из этого санбонда сделать опять же большой флаг потому что открылся доступ на 25 24 23 тоже высокие мы решили сделать большой флаг Значит, шили вот он 8 метров там 8 или 9 метров на около там 5 метров варані, вот мы повесили поставку мы его повесили в субботу мы никто не думал то есть ввешивался он по моему в пятницу вечером никто не думал что в субботу будет кто-то работать и тут э, в telegram канале у нашего Каскада проходит информация что приехал аж сам глава администрации фруневского района ходит по двору в И уже и бабушки и все те, которые хотели спросить о его о выборах как они проходили а той жестокости силовиков и вообще кто эти люди которые сюда приехали почему эти спецоперации проводятся и почему мы не можем вывешивать флаги до сих пор не объясно вообще почему нельзя не вывешивать флаг между одним окном и вторым окном он ссылается на какое-то законодательство о том что мы портим фасад внешний облик здания ну, говорим фасад здания вот фасад здания мы с на него ничего не навешиваем флаг висит посреди домами то есть он никаким образом не портит фасад здания на что он сказал ну, ребят мне просто не нравится да? вот таким выпадку вот ваш прогноз чем может скончиться такое суредстояние мирные протесты ну там стяги демонстрации шести и Яны ці здольны змяніць уладу. з тых людзей, у які, якіх, як вы кажаце, рукі ў крыві, якія чапляюцца за свае пасады, за свае крэслы, за свой статус, ці можа знесці гэтая хваля народнай незадаволенасці і абурэння как мы видим сейчас из всего из этой всей ситуации что в очень даже в администрации президента в администрациях районов идут так скажем итальянские забастовки где вроде как бы поручения делаются а вроде как они делаются здесь иногда достаточно одно из крым то есть мы сидим в фактически счастках на бараховой бочке и одной какой-то изкры иногда достаточно чтобы это все взорвалось и мы будем иметь уже другую страну с другим так скажем режима может с другой ситуации это одно развитие ситуации с другой стороны если э, все будет идти таким же образом и власть не будет слышать вообще собственно говоря то что люди от нее хотят то что хочет народ то что хочет большинство то Я думаю здесь уже ходят слухи не слухи а ходят разговоры в том числе вот между нашими там соседями что протесты будут мне кажется радикализироваться потому что это терпеть никто не собирается когда людей хватают на улице когда их все равно сейчас бьют мы узнаем об этом никто это терпеть заново не хочет и никто этого ждать не намерен то есть мы будут уходить люди некоторые люди в партизанскую войну здесь не надо забывать что семь или восемь тысяч человек было задержано и Из них большинство людей они были просто пострадавшими что должен делать отец чего ребенка в принципе взяли покалечили до да, избили вот как маккей говорит да то есть я за своего ребенка за какие-то ему там в иннстаграме ему там кто-то какую-то там написал уходили что он говорит я за своего ребенка глотку про а что должен сделать отец того ребенка который там с тракторного завода допустим что он должен сделать когда его ребенка чуть ли не убили в этом изоляторе когда его пытали сади сделать что он должен делать сейчас все ждут и все ждут возбуждение уголовных дел ждут все-таки каких-то подвижек ждут каких-то переговоров если сейчас возбудется это уголовное дело если кого-то начнут вот реально начнутся следственные действия реальные не вот не какие-то театральные которыми сейчас там собрали какую-то комиссию непонятно из кого -то, какого -то одного депутата который оказался в отпуске какойто а вот если пойдут реальные следственные действия то мы все должны понимать что власти уже завтра не будет потому что весьится там он на котором будет в солидарная тоже это определенные отрасли так скажем и когда на твоего знакомого который по приказу того же там шейман или там павличенко не знает такого а, значит он избивал и вот так вот обращался с людьми а потом на него сама же власть будет возбуждать уголовное дело то все власть останется и безомона еще это будет последнее без чего без это будет последняя точка то, я, ну что ж дзякую за размову сапраўды мы не ведалі адзін адна год до да гэтага лета і галоўнае что змянілася ў нашем грамадстве гэта тое что не апозіцыя а самі беларусы цяпер вырашаюць якой павінна быць улада гэта падкрэсліваю самое важное сёння гостцем размовы быў з міцер шаханаў я святлана калинкіна и сустракаемся на білсаце